Вспомним сегодня об улыбке. Об улыбке ребенка. Об улыбке счастливого жениха и любящей невесты. О любящем муже и заботящейся жене. О бабушках и дедушках, когда они с такой любовью нам улыбаются. Поделись улыбкой своей, и она к тебе не раз еще вернется. И вот сегодня, вспоминая об улыбке, мне хотелось бы прочитать вам один стих. Улыбнись, если дождь за окном не кончается. Улыбнись, если что-то не получается. Улыбнись, если счастье за тучами спряталось. Улыбнись, даже если душа поцарапалась. Улыбнись, дождь пройдет, и земля белым снегом оденется. Улыбнись и пойми, с теми Бог, кто всем сердцем на Бога надеется.